Когда тебя обманывают, ты не испытываешь боль, и в этом проблема. Опаснее воинов в боевых доспехах может оказаться анонимный тролль. Когда тебе в окопах встречалась богема, острые рога разъяренного быка, не страшнее коварно отравленного молока. Те обещали бронежилет, а снова предложили смирительную рубашку. В зимние морозы опасно модная одежда в обтяжку. Трудно прицелиться при приступах головных болей. На поле боя не возьмешь с собой из сожженного дома никаких вещей. На поле боя вовсе не враг, гарантия постоянства. Если ты родину любил, не по примеру начать.